Dear community. My name is Roman. Most part of you asked to show up the office located in Moscow. And today we want to release this idea and to show you the simple working day of our office. Also, today I would like to communicate with some people from different departments and ask them the most interesting questions. As you can see, the work is boiling. Here in our office, we have different departments starting from marketers, programmers, and finishing by community managers. And now we are moving to the office of our co founders. На данный момент мы сфокусированы больше на разработке платформы. Сейчас у нас работает штат программистов, архитекторов, проект-менеджеров, и мы стремимся поскорее запустить платформу и действуем в рамках нашего родмепа. И где-то уже в начале января будет запущена платформа для общего пользования. Мы уже сейчас начинаем посещать различные профильные мероприятия, в частности выставки по affiliate маркетингу сейчас мы планируем посетить конференцию в бостоне лицкон затем в бангкоке affiliate world conference и затем в лас-вегасе в начале января будем уже брать стенд для хоку чтобы уже искать первых клиентов на платформу на данный момент у нас доделывается приложение мерчанта которое будет запущено скорее всего в конце сентября в конце декабря уже будет готово приложение для сетей. И затем уже будет происходить полная компоновка продукта, и где-то в январе, в середине или ближе к концу января, уже полностью будет готовая рабочая версия платформы Хоку. На данный момент мы не сильно сфокусированы на листингах на новых биржах, однако буквально недавно мы были залишены на две китайские биржи, это Bitforex и Hotbit, чтобы наш токен был залистен на топовые биржи, есть основное требование это готовая рабочая версия платформы. К чему мы сейчас и стремимся и на что сейчас направлены все наши усилия. Как только платформа будет полностью завершена, мы вернемся к вопросам о листингах на топовых биржах. Мы рады сообщить о том, что разработка платформы ведется согласно заявленной дорожной карте. В августе мы запустили бета-версию партнера и получили массу положительных отзывов как от специалистов, так и обычных пользователей. Спасибо вам за обратную связь. Все замечания мы зафиксировали и учтем их в следующих версиях. С радостью хочу сообщить вам, что до конца сентября мы планируем запустить децентрализованное приложение рекламодателя. Мы с моими партнерами в начале октября полетим в США, чтобы провести несколько встреч с будущими пользователями платформы. А также посетим профильную cpa конференцию. Как вы видели из наших новостей, действительно на нашу компанию идет информационная атака, однако это никаким образом не влияет на ход разработки, и мы движемся все в том же темпе, в котором мы двигались ранее, и э, наш проект готовится по согласно родмепу. А более подробно о разработке расскажут уже наши программисты в рамках текущего видео. We also have some and I hope to get answers right now. На данный момент у нас активно разрабатывается бета-версия для мерчантов, и мы готовимся к следующему бета-релизу. Мы стараемся не оставаться планированным график, держать в курсе наше сообщество, пишем еженедельно какие-то статьи о том, что у нас происходит. Наша команда использует методологию Agile с двухнедельными спринтами, и в начале каждого спринта мы собираемся все вместе, Обсуждаем проблемы предыдущего спринта, решаем, что мы будем в этом спринте делать, и расходимся, разрабатываем. Дальше коммуникации происходит в процессе разработки. Мы используем микросервисную архитектуру для поддержания более гибкой разработки и большей масштабируемости. Используем современные подходы в автоматизированном тестировании, различ... пишем различные юнит-тесты, интеграционные тесты. Планируем начать писать селениум-тесты для интерфейсов. Используем докер для быстрого разворачивания приложений на сервере, ну и, конечно же, сам блокчейн. На данный момент мы написали смарт-контракты под блокчейн эфир, но нас не устраивает его производительность и планируем менять платформу. Переходить на более современные платформы блокчейна, такие как EOS. Мы заметили, что наше приложение протестировало уже более 300 человек. Мы записали статистику для себя, посмотрели, как люди использовали, насколько им был удобен интерфейс, и отметили для себя, что мы могли бы улучшить и изменить, что было пользователям непонятно на момент тестирования. В процессе разработки мы пересмотрели интерфейс и взаимодействие с пользователем, нашли то, что не мы шли на моменте разработки самой концепции приложения. Нашли различные слабые места, на которые мы потратили время для изменений и исправления. Мы завершаем разработку мерчантов, разрабатываем приложение для сетей и потом тестируем все вместе на реальных условиях с реальными пользователями. This was the small guide of the Hocus office. We hope this video was useful and informative for you, and if you like it, we can film the same stuff next videos. Also, we appreciate any member of our big family Hoku, and see you soon.